Здравствуйте, моя семья, моя интернет-семья, все, кто только что к нам присоединился. Всем здравствуйте. Ну а мы, как всегда, здесь, в Сосновом Бору, в лесном массиве и, естественно, дышим воздухом. С одной стороны море, с другой стороны Сосновый Бор. И вот такая вот прелесть нас окружает. Вот такая вот прелесть. Вот, о чем хотелось бы поговорить, пока я здесь хожу-брожу. Мы, кстати, здесь поубирали, у нас здесь чистота сейчас идеальная, и это радует. Вот, значит, спрашивали про ингаляции рассказать. Вообще, знаете, помогают ли при кашле ингаляции? Ну, я буду как бы уточнять. Допустим, если говорим о бронхите. Сами по себе паровые вот эти ингаляции, они при бронхите, например, и при сильном кашле, они малоэффективны. Это лично мое мнение. Но я знаю точно, что вдыхание фитонцидов, эфирных масел, чеснока, эвкалипта, камфоры, сосны, мяты, там, розмарина уменьшают кашель и облегчают откашливание. Можно пользоваться как ингалятором, так и аромалампой, или просто вот приходить в такие места и дышать, дышать, дышать. Здесь у меня детки, например, 2 человека, из них астматика. И вы знаете, они себя замечательно чувствуют. Никаких таких, сказать, чтобы задыханий, там, знаете, каких-то проблем нету. Вот одна девочка у меня есть. Сказали, что у нее аллергия, очень аллергическая девочка. Ну, так мне сказали. Там на травы и все такое прочее. На самом деле, я постоянно, у меня чаи только на травах. Причем каждый день я стараюсь делать разные чаи. И вы знаете, как ни странно, ребенок пришел ко мне с сопельками и такой вот обильный, причем кашель был ночью по ночам. Я ей питье и с этими травками вот вывожу вот в эти места, дышим, плаваем, накладываю на носик и на грудку глину. Все, ребенок у меня здоров, ребенок у меня в порядке, прекрасно себя чувствует. Как лечить кашель, допустим? Как я лечу? Я еще раз говорила и говорю, и буду говорить, что это в основном обильное питье. Вот как только начинает отходить мокрота, я обычно, кстати, знаете, что в аптеке могу покупать? Только мукалтин. Это единственное травяное лекарство, которое может, мне кажется, помочь. По несколько беру таблеток сразу, 2-3, и через несколько часов даю. Это если на случай, если нет вдруг трав. Но у меня такого практически не бывает. Как только начинает отходить мокрота, это обычно случается, запомните, на 3-4 день после обильного питья с чабрецом, с ромашкой, с липой, со всеми вот этими травками. Начинает отходить мокрота на 3-4 день. Вот это я вам посоветую даже записать. Противокашлевые вам уже не помогут. Их нужно на 4-й день прекращать и переключаться только на то, что разжижает мокроту. Это очень важно. Вот как раз вот мукалтин. Да? Чтобы, знаете что, облегчало продвижение мокроты. Женщина написала мне одна, что вот у нее густые, у ребенка постоянно вот какие-то отходят сгустки. Вот и вам нужно, просто необходимо разжижать мокроту. Если негде взять травы, чабрец, липа, ромашка, мята и так далее, то вам лучше всего тогда взять мукалтин. Вот так вот. Дальше. Я думаю, что вы запомнили. Грудные сборы еще продают. Кстати, алтей, подорожник, чабрец, да? И еще есть такие нашатырно-анисовые капли. Запомните их. Нашатырно-анисовые капли.
А низ это тоже замечательная вещь. Вот так вот. Сладкое не нужно, потому что не нужно. Единственное, что можно, это редьку. Берем черную редьку, вырезаем внутри отверстия. И в это отверстие заливаем мед. Внизу делаем дырочку, ставим на стакан, кладем редьку. Все, у меня уже где-то есть этот рецепт, но я напоминаю на всякий случай. И будет капать обильный сок. Вот этот сок очень полезен. Я думаю, что каждый в семье это может сделать. Дальше обязательно делайте гоголь-моголь. Это желток взбивается тщательно с сахаром. И вот этот гоголь-моголь, он тоже помогает, если вот это очень сложная ситуация. Отвар лука с молоком и с медом замечательно. Березовый сок, но только натуральный. Березовые листочки. Все это поможет. Спрашивали, нужны ли при остром бронхите или при кашле там препараты, расширяющие бронхи. Никогда я не использовала такие препараты, поэтому я вам не могу сказать. Ничего не могу сказать. Только с лечащим врачом. Только с ним. По поводу препаратов, по поводу всей этой ерунды, ничего. Все, что я могу сказать, это массаж грудной клетки. Это дыхательная гимнастика. Это вкусная, богатая витаминами еда. Это оптимистический настрой. Это профилактика. Лето вот такое вот должно быть с детьми под наблюдением, вот в такой вот форме игры, накладывание глины, но только, конечно, лечебной глины, заходить в такие массивы и дышать, дышать, дышать. На берегу речки, например, у нас есть река Днепр, на берегу в городе, это не поможет. Она очень грязная, и много заводов, фабрик, и все это, конечно, нам никак не подходит. Просто. Только отъезд. Мы уезжаем за 3 города. 3 города, села я уже не считаю, сколько сел мы проезжаем, чтобы приехать сюда. Никому не показываю эти места, потому что и так, сами видите, как мы выносим ведрами мало сказано, мешками мусор отсюда. Лесные вот эти пожары я показывала, как ездят одна за одной машины. В этот раз вот опять недавно был пожар. Поэтому, конечно, это плохо. Вот так вот. А в общем, все замечательно. Вот такие у меня советы есть. К какому врачу обратиться, спрашивают. Ну, ребята, у каждого есть свой врач. При развитии острого, например, бронхита, надо обращаться, конечно же, к терапевту, педиатру. Там семейные врачи есть. Если, конечно, такое затяжное лечение, пульмонолог. Найдите хорошего пульмонолога по поводу легких. Только пульмонолог может вам объяснить, что у вас. Вот. А я вот так вот. Давайте пройдемся, прогуляемся немножко. Кто спешит, убегает. А у меня здесь замечательная травка, которую я, как прихожу сюда, все время собираю. Это клевер, дорогие мои. Это клевер. Это то, что мне помогает. Клевер и именно вот такой вот лесной подорожник. Самый эффективный. Вот так вот. Красота. Просто прелесть. Детки развлекаются. Вот так вот у нас. Кто-то что-то делает, кто-то купается. Я так, знаете, их периодически человека за человеком вытягиваю из воды. Кто-то просушивается, потом снова заходит. И так вот у них они чередуются по очереди. А представьте, если бы все лето вот так, детки. Это были бы самые сильные детки. То у меня сын тут вырос. Но сейчас уже стал взрослым, работой и все такое.
И уже, конечно, такое оздоровление, к сожалению, у него ушло на второй план. Это обидно. Обидно. Хотелось бы и своего ребеночка еще вот так вот пооздоравливать. Но тут вот зимой с этих горок мы катаемся и тоже дышим в сосновом бору вот этой прелестью. Я стараюсь насладиться сполна всем. Тоже сейчас пойду делать масочки из глины. Здесь 3 вида глины. Голубая, такая оранжевая и черная. Вообще уникальные места, конечно. Но я люблю вас. Будьте благословенны, будьте здоровы, вы и ваши близкие. Пока-пока.